стоять. А это значит лес любить, деревья в лесу не губить. Грибы не будем мы топтать, лечебных трав не будем рвать, костров не жечь, птиц не пугать, мусор в лесу не оставлять. Всем обещаем мы, друзья, с природой мы одна семья. Если денег накопить, можно много купить. Дом, одежду и завод, самолет и пароход. Но нельзя купить косу, птицы пение в лесу. И не спрячешь в кошелек, хомячок и тополек, дерево, трава и птицы. И всегда смерть засветится. Если вдруг погибнут они, на планете мы останемся одни. На север, на юг и в наши леса природа пустил свои чудеса. Не чудо, что птицы поют по утрам, а капли дождя дарят музыку нам. И шелест листвы, и шепот травы, и яблонь, цвет цветов, прекрасный букет, и волки, и зайцы, и лисы, куницы, верблюды, слоны и павлины жук птиц. Все это природа, подарки твои, и нужно, чтоб дети мы